Конотопсовская область, приют для животных. Друзья, привет! Вот наши собачки. На данный момент у нас уже 95 собак. Куда мы катимся, я не знаю. Но, конечно, никому не можем отказать в помощи. Все стараемся спасти приютить, накормить, обогреть, полечить. Но, к сожалению, очень уменьшились донаты. Я не пойму, с чем это связано. Ну, наверное, людям тоже тяжело и куча всяких своих проблем. Но, друзья, очень и очень прошу про нас не забывать. Потому что у них, кроме вас и нас, никого нет. И если у нас не будет вообще за что их кормить, я просто не знаю, что нам делать. Да, Лерочка? Поэтому очень-очень очень прошу по возможности, любой комфортной суммой, друзья, не забывайте про нас, пожалуйста. Потому что без вас нам не справиться. Идет зима, и нам очень тяжело. Огромное спасибо и низкий поклон всем, кто нам помогает. Огромное-огромное спасибо. Приходите в гости.